Время 10 часов утра, а солнце уже палит. Впервые, наверное, первый день без ветра. Вова выбирает уже гулять по тенечку. Я не знаю, что тут едят коровы. Для Вовы целая проблема найти блинку какую-нибудь. Он траву-то жует. Найти пырей, которые можно было бы ему заживать. Это ему целый квест пройти надо. Не знаю сколько. О, ты что там нашел? Сегодня утром Света ходила солнышко встречать. Я сказала, надо будет, станешь без будильника. Люди за юртой гуляли, разговаривали, меня разбудили. Видимо, тоже шли.